Крупный дельфин белуха – обитатель полярных морей. Длина тела до 6 метров, масса может достигать 2 тонн. Интересная особенность белухи – ее способность издавать громкие, хорошо слышимые человеческим ухом звуки. Громкий рев белухи далеко разносится над водой. Отсюда и пошло пришедшее к нам с севера выражение «ревет, как белуха». В летний период эти животные объединяются в огромные стада. Свое название белуха получила за нехарактерную для китообразных светлую, белую или желтоватую окраску. Впрочем, так окрашены только взрослые животные. У молодых тело серое или буроватое, а совсем маленькие белухи-сосунки почти черные.